Добрый день, дорогие друзья! Мы продолжаем наш цикл для пациентов, который называется «Школа онкологических пациентов», которые перенесли лечение в области лор-органов. И сегодня наша передача посвящена такой проблеме, как глотание. Мы все с вами ежедневно, ежесуточно выполняем огромное количество глотательных движений, совершенно независимо и незаметно для себя. И только тогда, когда возникает с этим проблема, мы начинаем обращать на это внимание. К сожалению, мы очень много говорим о проблемах восстановления голоса после операции в области лор-органов. Говорим про проблему обоняния, но гораздо в меньшей степени освещена проблема нарушения функции глотания у наших онкологических пациентов. К сожалению, число пациентов, страдающих так называемыми скрытой дисфагией, скрытыми проблемами с глотаниями, еще гораздо больше, чем нам казалось бы. Кроме того, на сегодняшний день становится актуальна проблема восстановления качественного глотания, когда мы не имеем ни малейшего нарушения разделительной функции, и наши пациенты при помощи такого восстановления получают полноценное питание, следя за своим нутритивным статусом. Это очень важно для реабилитации, для комплексной реабилитации наших пациентов. Поэтому, казалось бы, проблема второстепенная, она в конечном итоге выходит на первый план. Не только с позиции качества жизни пациентов, но и с позиции повышения реабилитационной способности каждого пациента, который перенес какое-то хирургическое вмешательство на лор-орган. Кроме того, следует отметить, что совершенно напрасно не широко освещен в определенной степени праздничный день, который посвящен проблеме глотания. 12 декабря состоится такой всемирный день, посвященный вообще проблеме глотания в целом. Он будет проходить на различных площадках, поскольку данной проблемой занимаются не только врачи-онкологи, не только хирурги, оториноларингологи. Это поле деятельности врачей-неврологов, врачей-реабилитологов, гастроэнтерологов. То есть это такой день, который в очередной раз доказывает необходимость междисциплинарного подхода. Наше участие будет наиболее активным в том плане, что мы как раз сегодня с вами поговорим о проблеме дисфагии. О проблеме дисфагии, которые возникают после различных, как правило, хирургических вмешательств в области гортани и глотки. И сегодня я хочу с удовольствием представить своих коллег. Это доктор медицинских наук Сергей Сергеевич Решульский, заведующий отделением онкологии Национального медицинско-исследовательского центра, практикующий, оперирующий хирург, который с проблемой восстановления функции глотания сталкивается ежедневно и уже интраоперационно. Сергей Сергеевич, я бы попросил вас осветить проблему в том ключе, насколько вообще в принципе проблема глотания и проблема нарушения глотания в хирургии головы и шеи актуальна, насколько она освещена, и что бы вы могли сказать об оценке качества жизни пациентов с нарушением функции глотания и какие существуют на сегодняшний день объективные критерии оценки нарушения функции глотания? Спасибо, Вячеслав Вячеславович. Добрый день, уважаемые коллеги, пациенты. Акт глотания – сложный процесс, отчасти он контролируемый, и есть такая неконтролируемая фаза акта глотания. Как правило, делят три этапа. Подготовка пищи, это происходит в полости рта, там активно участвуют мышцы дна полости рта, язык, корень языка, и далее глоточная фаза, так называемая оральная фаза. Далее наступает глоточная фаза, когда пищевой комок проталкивается глубже уже в глотку. Активно в этом процессе участвует корень языка, глоточные мышцы, надгортанник, в том числе и мышцы гортани. И пищеводная фаза. Мы наиболее часто сталкиваемся с нарушением фазы глотания, акта глотания в области оральной его фазе и в области глоточной, так как именно эти органы, находящиеся в этой области, являются органами нашего интереса, и мы как наиболее часто оперируем в данных локализациях. Тут надо понимать, что нарушение происходит в результате изменения анатомии
как следствие операции, либо в результате нарушения иннервации. И в этом не всегда бывает причиной хирургического вмешательства, в том числе и химиолучевое лечение может быть причиной нарушения акта глотания в результате отека или повреждения, или каких-то осложнений после лучевой терапии, вследствие чего повреждается иннервация слизистой оболочки, нарушается иннервация слизистой оболочки, и повреждаются какие-то нервы, и из-за этого происходит нарушение акта глотания. Хирургическое вмешательство в области полости рта, на языке, на нижней челюсти, на слизистой оболочке дна полости рта приводит к временному нарушению глотания в результате нарушение ее оральной фазы, да, то есть подготовка пищи происходит недостаточно качественно. В этот период, во время нахождения пациента в стационаре, мы его переводим на сиппинг питание, либо на зондовое питание. Вот. Если речь вести о гортани, это уже более сложный процесс восстановления глоточной фазы глотания. Да? Когда происходит операция в области глотки, особенно гортаноглотки, или если мы говорим о функционально щадящей хирургии гортани, то в результате изменения некоторых анатомических анатомии глотки, особенно гортаноглотки, происходит попадание части пищи не в пищевод и далее в желудок, а именно в трахею и далее в бронхи. И могут возникнуть сложные такие ситуации, тяжелые осложнения, такие как аспирационная пневмония. Зачастую это может привести даже к летальному исходу, если своевременно не диагностированы, не применены какие-то методы лечения. Как правило, эта ситуация транзиторная, она временная, возникает, если мы не завысили объем хирургии, но удаляемых тканей, и требует коррекции, как правило, логопедической и фонопедической в том числе. Этим занимаются наши специалисты. Они здесь присутствуют, и я думаю, попрошу их чуть позже рассказать о том, как можно скорректировать акт глотания, какие есть специальные маневры для того, чтобы улучшить или на время уменьшить последствия после операции воздействия на акт глотания. Дисфагия. Четко надо понимать степени дисфагии, для себя разграничивать, потому что если пациент не может принимать, допустим, воду или жидкую пищу, то можно восполнить в виде капельниц, да, ему восполнить прием пищи. Если пациент уже не может глотать твердую пищу, это уже тяжелое состояние, тяжелая степень дисфагии. И пациенту в этой ситуации показана установка назогастрального зонда, либо временно, да, до 30 суток мы можем его держать, либо уже гастроскопию положено, гастростому накладывать. Прошу прощения. Какие есть у нас возможности диагностики? Нам ведь недостаточно просто субъективных жалоб пациента, что вы знаете, мне что-то тяжело есть ту пищу или иную консистенцию, да, пищи употреблять. Мы хотим иметь объективные критерии для постановки диагноза дисфагия первой, второй или третьей степени по тяжести нарастания, да, дисфагии. Для этого используются специальные пищевые красители, которыми подкрашивается пища различной консистенции, и при помощи эндоскопического контроля мы даем пациенту попробовать жидкую пищу, кашеобразную и грубую пищу, и фиксируем этот акт глотания. Почему используется пищевой краситель? Потому что он прокрашивает слизистую оболочку, и мы видим путь прохождения пищевого комка. За счет прокрашивания этим пищевым красителем слизистой оболочки мы можем четко понять, что пища попала в область пищевода, ничего не попадает, допустим, грушевидный синус совершенно не прокрашен, и вся пища летит у нас в трахею. Либо наоборот, все прокрашивается, а в области трахеи, в области небольшой прокрашенной слизистой оболочки, допустим, при приеме жидкой пищи, и нету прокрашивания при приеме кашеобразной пищи, это говорит о дисфагии первой степени, легкой. Скорее всего, такой пациент будет при помощи логопедических специальных упражнений реабилитирован в кратчайшие сроки. Вот какие же это упражнения, мы давайте спросим Марию Леонидовну, она расскажет, как это лечится, явление дисфагии, с которым мы сталкиваемся. Мария, пожалуйста. Добрый день, дорогие друзья. Я врач-фониатр, и я сейчас расскажу вам о возможностях коррекции функции глотания, о наших консервативных возможностях, когда пациенты приходят к нам уже после хирургического лечения и когда анатомические структуры уже претерпели определенные изменения вследствие операции, но тем не менее функция глотания нарушена. И пациенты с раком гортани, которым была проведена резекция гортани либо ларингоктомия, приходят к нам чаще всего с такими жалобами, как нарушение проглатывания
твердой либо жидкой пищи. То есть пациент говорит, что он глотает, а пища у него не проходит. Пациенты после резекции гортани могут также жаловаться на поперхивание твердой либо жидкой пищей. То, о чем говорил сейчас Сергей Сергеевич, это аспирация, попадание пищи в дыхательные пути. И наша консервативная тактика консервативного ведения может быть построена по 3 направлениям. Первое – это улучшение функции мышц, участвующих в глотании. Это различные упражнения для стимуляции мышц, это различные миофасциальные техники. Второе направление – это такая компенсирующая терапия, это использование как раз-таки специальных приемов, которые немножко модифицируют акт глотания, за счет чего мы можем не допустить попадания пищи или питья в дыхательные пути, и либо облегчить акт глотания. И третье направление нашей деятельности – это подбор, адаптация пациента к таким изменениям в глотательной функции. Это подбор специального питания, это подбор специальной посуды, специальных приборов, которые также помогают облегчить глотательную функцию. Будет это временные изменения, либо изменения уже более длительные, постоянные. Дорогие друзья, мы на сегодняшний день с вами определили, что методы лечения нарушения функции глотания могут быть как консервативные, так и хирургические. По понятным причинам, в большей степени терапевтической коррекцией, консервативным лечением занимаются наши коллеги-фониатры, фонопеды. А вот, Сергей Сергеевич, я хотел бы вас попросить более подробно рассказать о тех случаях и ситуациях, когда требуется хирургическая коррекция этой патологии. Да, это сложная ситуация на самом деле. Возникает, как правило, при рубцовых деформациях пищевода. В нашем случае наиболее часто к нам пациенты обращаются с такой проблемой, когда им удалена гортань, выполнена ларингектомия, и в результате каких-то сложностей или проблем, либо распространения опухолевого процесса, что потребовало резекцию, допустим, шейного отдела пищевода, включение его в объем ткани, возникают рубцовые грубые деформации, а глотание затруднен именно по причине того, что пищевой комок не может пройти столь узкий участок, рубцово измененный. В этой ситуации необходимо, никакие консервативные методы лечения, естественно, не помогут, потому что просто имеется механическое препятствие и узкий пищевод, в месте рубцовой деформации. Требуется хирургическое вмешательство. Начинаем мы, как правило, можно их назвать полуконсервативные методы, на самом деле это хирургический метод бужирования пищевода. И далее, если это не помогает, возможно резекция даже каких-то участков рубцовых тканей с замещением другими менее рубцово измененными участками. Это первый вариант. Второй вариант, зачастую бывает так, что, слава богу, редко это случается, когда пациент, в общем-то, пролечен и выполнено функционально щадящее лечение, пролечен от злокачественного процесса, но гортань не работает. Есть даже такой термин в иностранной литературе, и у нас его часто используют, мертвая гортань. Когда гортань вроде бы есть, но она не работает. Человек не дышит через нее, не может принимать пищу нормально, не говорит. В таких ситуациях показаны таким пациентам санирующие операции в объеме удаления гортани. К сожалению, приходится иногда их выполнять, так как орган не работает и уже не представляет собой никакого функционального значимого органа для пациента, не несет никакой пользы. И зачастую бывает, кстати, источником инфекции, как правило, в такой гортани развивается хондроперихондрит, и она является источником постоянного какого-то воспаления. И ситуация, когда выполнены обширные хирургические вмешательства, и пациенту планово или в результате осложнения у него формируются свищи, фарингостомы, эзофагостомы. В таких ситуациях мы прибегаем после снятия воспаления, после определенных сроков, мы прибегаем к хирургическому вмешательству в виде закрытия этих дефектов за счет местных тканей или перемещенных лоскутов или свободных трансплантатов. Наверное, все возможности хирургические, которые на сегодняшний день у нас есть. Дорогие друзья, в заключении нашего сегодняшнего обсуждения хочется снова отметить, что
Наш разговор, он происходит не просто так, а посвящен совершенно конкретной дате. Это 12 декабря, это Всемирный день нарушения функции глотания. Мы хотели бы услышать ваш отзыв, ваше мнение на этот счет. Оно очень нам важно для понимания того, в каком направлении нам совместно с вами двигаться. Ну и, конечно, мы будем привлекать наших коллег по смежным специальностям для более всестороннего и междисциплинарного обсуждения этого вопроса. Спасибо большое за внимание. Желаем всем здоровья.